Ребят, всем привет! Я очень по всем вам соскучился, но многих я и видел в Абхазии, пока я отдыхал. Кстати, было очень круто, очень приятно, когда люди узнают на улице, подходят, кто-то даже подходит фоткаться, представляете? Пограничник меня узнал на границе, человек пожал руку, говорит, спасибо, ролики крутые, смотрю ваш канал. Это всегда очень приятно, но хочу попросить не быть очень назойливыми, особенно когда вы видите, что человек на отдыхе и начинаете задавать вопросы по машине, по своим неисправностям, супер очевидным. Иногда это мешает отдыху, и получается, что я не на отдыхе, а все равно продолжаю работать. Ну так вот, я наконец-то вернулся, и у меня сегодня первый пациент, очень прикольный, Шкода, купленная в автосалоне. Прям по классике жанра. Куплен в автосалоне, все ништяк, полтора владельца, пробег 120, все отлично. Мотор атмосферный здесь, не турбовый, 1.6, коробка механика. И, собственно, приехали люди из Перми. Куплена она в салоне в Перми. И они приехали ко мне. Сейчас будем смотреть. Да, ребят, пока одевал перчатки, вспомнил, что сейчас очень много слухов. Да и не слухов, сами тоже сталкиваемся, что YouTube потихонечку у нас как-то подтормаживает. Кто-то уже не может зайти в него. И имейте в виду, что мы уже давно, прям давно, как только площадка новая появлялась, мы на ней размещались. В ВК у нас всю жизнь была группа, ссылочка будет в описании. Рутуб, Дзен. На Дзене мы вообще с самого начала, еще когда это было Яндекс.Видеоэфир, что ли, называлось даже. То есть мы всегда везде были. Поэтому не теряемся. Все ссылочки на наши все остальные соцсети будут в описании. Переходите, подписывайтесь и наслаждайтесь контентом, особенно если он вам нравится, и особенно если он будет вам полезен. А полезен в сегодняшний день будет точно. Так, ребят, сейчас я запущу мотор и покажу, что не понравилось лично мне. Ну, и жалоба владельца. Кстати, Виталек, тебе огромный привет. И надеюсь, что все уже хорошо случилось с твоей машиной к моменту, как этот ролик выйдет, и ты так сильно уже не расстроен. Вот эта фраза компрометирует, что я догадываюсь уже. Конечно, я догадываюсь. Конечно, я посмотрел изначально. Тут есть интересный момент. Сейчас я вам покажу кадры запущенного этого мотора и что лично мне не понравилось. А владельцу не понравилось только выхлоп. Он говорит, какой-то громкий выхлоп стал. Ну, тут известная болячка. Давайте послушаем мотор, а потом сделаем выводы. Так, мотор холодный, делаем тестовый запуск. Не уверен, что за катализатором, за выхлопом громким мы услышим стук. Но, может быть, кто-то детально прослушает этот звукоряд и услышит. Погнали! Аудиоряд. Гоша! Я думаю, стоит начать с устранения жесткого звука, чтобы нам как следует послушать двигатель. Ребят, конечно, там по звуку вот мне много присылают, вообще в принципе много видео присылают. Павел, послушайте, вот здесь какой-то стучок. Ничего, крайне редко, когда камера передает правильный звук, тот, который интересует человека. Конечно, мотор услышать за таким ревом выхлопа просто невозможно. Поэтому я решил начать с выхлопа. Я уже все подготовил, выкрутил верхний кислородный датчик, и у меня тут уже начались траблы. Как вы видите, он без защитного колпачка. У нас чисто вот щуп уже торчит голый. Это очень плохо, это будет влиять на его работоспособность. Где колпачок? А колпачок, ребятки, ушел через катализатор, который явно удален, прошел гофру и задержался в резонаторе. Вот где-то в этой части сейчас он находится, но да бог с ним. Ладно, давайте посмотрим, где у нас течет коллектор. На самом деле, такую болячку я замечаю очень часто на этих двигателях. Как вы видите, у нас идет трещина, четко посередине, трещина на выпускном коллекторе. Хорошая, уверенная такая. Вот, ребят, важный момент, мне еще угол не нравится. Вот здесь я первым делом спалил, и тут угол, он черный, темный, да, как будто идет прорыв газов.
Но мы не можем гарантировать, что там есть прорыв газов, учитывая, что как бы кожух держит хорошо газы, да, и они могут просто скапливаться в этой части. Потому что в этой части они тоже как бы наблюдаются. А там, где трещина, обратите внимание, там, где сама трещина, вообще какая-то буква В. Л, буква Л. Да, ребят, вот здесь еще одна трещина идет, маленькая трещина. Может, так ее будет видно? Нет. Ну, видно, да? Да. Но в идеале нужно менять выпускной коллектор. Учитывая еще, кстати, здесь катализатора уже давно нету, так как у нас и колпачок там прошел. Вот, сейчас, наверное, эндоскопом все-таки я загляну. Может быть, какие-то остатки имеются, которые нам тоже мешают работать. Вот, я к чему? Менять я его пока не буду. Мне нужно послушать, как работает двигатель. Стучит он или нет. Потому что у меня есть подозрение, что здесь стучит либо поршневая группа, либо вкладыш шатуна первого цилиндра. Перед тем, как заваривать, я все-таки хочу посмотреть, катализатор на месте или нет. Я ошибался. Катализатор на месте. Катализатор на месте. Но он имеет отвратительную форму. Это вот у меня есть, по-моему, вот сюда колпачок явно хорошо проваливался. Проплавил, раздробил катализатор. Очень крутые кадры. И, возможно, он прошел сквозь него в каком-то месте. Сейчас я повнимательнее посмотрю, потому что тут вот, как знаете, такая спиралевидная дорожка имеется. То есть он по кругу спускался, по кругу спускался и затем ушел в резонатор, пробил дыру. Так, вот здесь что-то интересное. Нет, тут такая же дырка. Ну, не знаю. Ладно, пропускную способность его я не мерил, но думаю, что пропускная способность у него хорошая, учитывая, что колпачок же где-то должен быть. Вряд ли его сняли. Либо то, что мы слышим в резонаторе, это обратная часть катализатора, куски улетели, и они там застряли и болтаются. То есть пропускную способность надо мерить. Но сначала мы для теста заварим трещины, а потом будем запускать, слушать вместе с вами мотор, смотреть пропускную способность и принимать решения. Так, ребят, мы сделали небольшие латки, заварили. Кстати, металл варится хорошо, но вблизи не снимай. Вместо кислородника верхнего, как я и говорил, подключили датчик противодавления катализатора. Сейчас делаем пробный запуск, чтобы послушать мотор и заодно зафиксировать состояние катализатора. Так, запуск. Снизу еще где-то поддувает. Перегазовочку. Еще. 2,5 подержи. Хорош! А давай прям низы. Еще. Так, ребят, сейчас звук у мотора нормализовался, но он у меня на самом деле уже и прогрет. Я его и запускал до этого, для съемок запускал, загнать запускал. Звук у меня все-таки жесткий был на холодном. Сейчас я хочу выкрутить свечу первого цилиндра и проделать то же самое, что я делал на холодном моторе. И заодно объясню, что я буду делать. Такая не совсем, конечно, правильная процедура, она может навести на ложный след, но если вы слышите стуки из мотора, у вас есть свечной ключ, вы можете кое-что проверить сами. Об этом сегодня и пойдет речь. Когда выключу свечу, мы к вам вернемся. Свеча уже темная, ребят. Это вот мы немного поработали без правильной работы верхнего кислородного датчика. Кстати, важный момент. Когда трещина в катализаторе, либо вообще идет пропуск выхлопа до верхнего кислородного датчика, это очень плохо. Потому
потому и называется кислородным, что он отслеживает только кислород. А как вы сейчас видели на манометре, да, когда мы мерили в месте, прямо где стоит кислородный датчик, и делали перегазовку, у нас там давление росло, но в каких-то режимах работы там создавалось разрежение, потому что протяжка воздуха по трубе, по выхлопной трубе, она идет и создает специальное разрежение. Поэтому через вот эти трещины, как прорываются газы, так же и засасывается кислород. Соответственно, блок управления через верхний кислородный датчик, который видит проходящий через него кислород просто из атмосферы, а не из сгоревшей смеси, он делает неправильные поправки на коррекцию топлива. А именно, напишите в комментариях, что делает блок управления, когда видит лишний кислород, проходящий в трещину. Дальше мы берем, в моем случае, длинная отвертка. Она идеально почищена, то есть ни единого кусочка песочка не попадет в цилиндр. Вставляем вместо свечи первого цилиндра, опускаем на днище поршня. Далее, по часовой стрелке цепные моторы вращать только по часовой стрелке. Вращаем до момента начала опускания отвертки. Она пошла вверх, прошли верхнюю мертвую точку, начала опускаться. Дальше берем, фиксируем отвертку в руках и сначала слегка надавливаем на днище поршня. Вы стучок не услышали, но я ощутил, что днище поршня я слегка сейчас продавил вниз. Что у нас происходит? У меня сейчас нет под рукой коленвала и шатуна, чтобы показать, что я сейчас делаю, что происходит. Поэтому вот этот коленвал, то есть вот эта часть, которая крепится у нас к шатуну, и здесь у нас два вкладыша. Вот здесь вот это поршень. Что мы делали? Мы сначала подняли поршень коленвалом, и затем, когда коленвал пошел вниз, мы видим, что делает коленвал в шатуне, да, во вкладышах, он уходит вниз. И как только поршень пошел вниз, если мы сверху на него надавим, сильно надавил, если мы сверху на него надавим, произойдет вот такое. Что произошло в моем случае? Это говорит о том, что у меня есть зазор вот в этом месте, где его не должно быть совсем. Неправильно выразились, он должен быть, но нажатием на днище поршня я этот зазор ощущать вообще никак не должен. Это факт. Давайте еще разок попробуем, может будет позвонче. Еще чуть вниз я его пустил, у нас сейчас произошло то же самое. Если у нас есть зазор, у нас колено отошло от верхнего вкладыша. Желательно стараться четко на середину поршня давить. Сейчас не было, мне ощутимо. Сейчас вообще ничего не было. Здесь, ребят, это не стопроцентная гарантия того, что вкладыш изношен и у вас там есть люфт. Это лишь еще один повод вскрыть поддон и проверить, наклейка какая-то интересная, и проверить вкладыши шатунов. Это важно. Тем более, если вы слышите стук. Ладно, я сейчас его еще сделаю цикл, проверну полностью и еще раз попробую. Так неохота мне просто так скрывать поддон. Да, и хочу отметить тот факт, что я так проводил эти операции здесь с каждым поршнем. Сильнее всего люфт был именно у первого. Пока не было понятно. Очень важно, чтобы колено не отодвигалось назад за счет компрессии. Аж вспотел, мотор горячий. Ну ладно, давайте я вам сейчас вставлю, пока мотор немного остывает, посмотрим эндоскопию этого мотора. Я его уже сделал, уже отправил владельцу, но тут есть... Воду откачивает у нас там, что-то рыли, прорвали трубу, там скопилось воды, вот откачивают. Причем прошло 2 месяца. Причем самое интересное, что когда человек покупал эту машину, у него в диагностической карте по этой машине была такая надпись, которой не придраться. Присутствуют царапины на стенках цилиндра. Они присутствуют. Также вот давайте сейчас смотрим
по эндоскопу видны очень такие глубокие, хорошие царапины. Но что мне больше всего не нравится, в районе юбки поршня, где он у нас ходит, где бывает максимальное расширение поршня, мы видим, что практически хона даже не видно. В общем, ребят, прошло немало времени, мы много раз тыкали в этот несчастный поршень. Хочу сразу сказать, это не стопроцентная гарантия того, что вы четко определите, что у вас люфт во вкладышах шатунных. Это лишь наведет на мысли, что стоит снять поддон, чем мы сейчас и будем заниматься. Но хочу еще отметить, что есть такой момент, что в момент нажатия отвертки на поршень вы можете его смещать. И получается, что он просто по юбке поршня бьет. Тем более вы видели по эндоскопу, что юбка поршня натерла стенки цилиндра. Натерла так прилично, даже хон пропадает, я повторюсь. А это уже эллипс в цилиндре, это понятно. Понятно, что перекладка поршневой будет. Я сейчас готовлю машину к демонтажу поддона, и, к счастью, к нашему счастью, это уже не просто так будет. У нас есть один очаг запотевания поддона, да, второй очаг. Ну, еще мне не очень нравится сальник коленвала. Да нет, он сухой. Это все течет с поддона, и вот здесь вот по краю немножко прокладка крышки цепи. Вот, но самое интересное, перчатка сейчас будет мешать, это когда я открутил приемную трубу. Я все-таки был прав, я не ошибся. Сейчас поймаем еще. Глазами сначала увидите его. Ага. Ребят, вот это выходное отверстие колпачка лямбда-зонда. Это очень круто. Она четко ровно, она четко по его диаметру. То есть она прошла через гофру, через этот сгиб трубы и осела, как я уже говорил. Сейчас труба уже не так зафиксирована. Мне просто... Понимаете, что катализатор ровный изначально был, да? Этот колпачок отвалился, он там сначала лежал, ему удобнее лежать, он имеет длину хорошую. Но в итоге он как-то лег правильно, возможно, разогретый, там, наплавленный, я не знаю, он по-любому больше температуры там набирал. Потом он начал набивать и проходить, как пуля, бурить просто катализатор, и теперь сквозная дыра. Поэтому у нас и проток тоже приличный, катализатор не забит. У катализатора наоборот, он не будет уже работать на все свои 100%, как был с завода. То есть, по идее, кат, конечно, менять. Но сейчас не об этом. Сейчас мы скидываем поддон, масло постараемся пока сохранить. Возможно, мы просто снимаем поддон для перестраховки. Но благо здесь демонтаж поддона, во-первых, прокладка не требуется. Тут он на герметике, причем с завода. И сейчас мы его раскрутим. Обязательно постараемся открутить посмотреть шатунные вкладыши первого цилиндра и все вам показать. Если там будет косяк, обязательно это все зафиксируем. Если нет, хорошо, приклеим поддон, отмоем и будет счастье. То есть у нас не совсем счастье-то будет, да, мы же понимаем, что цилиндр поршневая это все равно изношенный, и значит тот стук на холодную, который я слышал, это все-таки поршень. Плохо, но не так критично, как я отпущу с неизвестной переменной в виде вкладыша шатуна, да, человека обратно в Пермь. Хотя бы он будет знать, что потихонечку, как начнет массу расходовать, падение компрессии и так далее, будет готовиться к капремонту или к смене мотора. Ладно, вернемся, когда сниму поддон. Мы вскрыли поддон, открутил я вкладыш шатуна первого цилиндра. К счастью, все было зря. Ну как зря? Поддон-то тек. Мы видим, что вкладыш слегка тиранутый, но у него еще структура целая, то есть он точно не в зазорах, все отлично. Если бы вкладыш был расплющенный, затертый, зализанный, естественно, мы бы уже трубили панику. Верхний вкладыш также я просмотрел, поршень двинул вверх, верхний вкладыш выглядит еще лучше. Очень хорошо выглядит, с заводскими рисками, то есть тут никаких проблем. Кто-то скажет, возможно, раз уж скрыли вкладыши, надо поменять. Да, когда-то бы я так и сделал, когда можно было заказать комплект там, оригинальных вкладышей или какие-нибудь топовые бренды. В наше время, в наши сегодняшние реалии, заводские вкладыши будут в любом случае лучше любых вкладышей, которые можно привезти за тем более короткий срок. В общем, сейчас что я буду делать? Я помою маслоприемник, там слегка такой мусор есть, не сильно, я его сейчас откручу,
помою маслоприемник, посмотрю натяжной механизм, насколько у нас там вылез, так мы поймем, растянута цепь или нет. То есть все равно полезные процедурки сделаем. Ну, естественно, все плоскости зачистим, отмоем поддон и все соберем на место и отправим обратно в Пермь машину с заваренным глушителем, либо заменим. Ну, тут как человек уже захочет. Ребята, и все так же, как я и говорил ранее, то есть, видимо, когда мы давили на поршень, это происходило, ну вот, люфт в юбке поршня, да, он у нас смещался и давал вот этот стук. Собственно, мы много раз это перепроверили, посмотрели, да, поддон сопливит, машину человек только купил, но почему бы не вскрыть, да, не посмотреть, не перестраховаться. Я думаю, что дело хорошее, оно точно не было лишним в данной ситуации и принесет даже небольшую пользу, но жесткого контента не получилось. Да, вопрос по цилиндропоршневой группе остался, но это уже совсем другая история, и даже с таким изношенным цилиндрами эта машина может проездить еще смело 1070-100 как минимум. Друзья, я думаю, что на сегодня все. Надеюсь, было интересно, надеюсь, было хоть немного полезно. И не забывайте про ссылки на наши соцсети. YouTube сейчас под вопросом. Ну, не будем загадывать, посмотрим, как будут развиваться дальше события. На сегодня все. Спасибо за внимание. Всем удачи. Всем огромный привет, кто меня узнает на улицах, в машине, на дорогах. Вы молодцы, вы красавчики. Всем пока.